Очень скользко сегодня на улице. Вчерашний ветер натворил, конечно, делов. Поломала деревья, что-то где-то обшивку постирала с домов. Такое небо интересное. С одной стороны дома черная туча, а с другой светлые облачка. Значит, еще не вся непогода прошла. Так что я там остановилась? Обшивку с домов где-то постирала, писали в газете. Деревья у нас прям под окном поломанные. Теперь не знаю, когда уберут. Но сегодня вроде ветер умеренный. Вчера что творилось, это, конечно, ужас. Я сейчас иду на почту получить посылку, которая у меня там третьим кругом по Москве ходила. Вот. Последний раз, когда списывалась с продавцом, он мне написал: ну вы что, не понимаете, посылка пытается отправиться снова. Я говорю: ну понятно. Ну вот в этот раз она от Москвы до нас всего за 3 дня добежала. Обалдеть картинка, да? Ради такого кадра даже поближе подойду. Самое главное не грохнуться по такой погоде нигде. Снежок пошел, что ли? Ну да, писали вроде в прогнозе. Ой, какая картина. Сейчас я вам ее засниму. Обалдеть. А луна уже скрылась почти. Как так? У нас тут дорогу перекрыли. Смотрю. Проезжую часть. Все никак не отремонтируют этот коллектор долбанный. Но самое главное, дорогу перекрыли. Ремонтировать не обязательно. Все, посылку я получила. Хочу зайти в Фикс Прайс, посмотреть, что там новенького привезли. Теперь уже на День Святого Валентина, наверное, будут новинки. К 23 февраля. Праздники сменяют друг друга, года летят. Да, девчата? Я уже почти пришла. Все. Сейчас будем смотреть обзорчик. Очень интересная появилась подсветка для зеркал. В Fix Price стоит она 399 рублей. Там 8 лампочек. Но единственное, что светят они теплым светом. И, как мне показалось, довольно слабенько. Работают с USB разъемом. То есть вы можете включать через переходник в сеть или от Powerbank. Довольно большие круглые лампочки. Вот так вот они светят. И, кстати, та, которая находится ближе к источнику света, она светит гораздо ярче, чем последняя в цепи. Это тоже я посчитала недостатком. Но в целом подсветка, конечно, прикольно смотрится. Ее можно использовать для декора. Крепится она на двухсторонний скотч. И расстояние между лампочками можно регулировать. Производитель Китай. Состав пластик ПВХ. Все как всегда, в общем, девочки. Еще одна новинка – это косметички. Приехали они в различных цветах. Косметички удобные тем, что они очень вместительные. Внутри подкладка у всех в горошек. Подкладка мне понравилась даже больше, чем снаружи они, если честно. Сама косметичка, как всегда, конечно же, закрывается на молнию. Снаружи довольно вместительный карман есть, в который тоже немало что может поместиться. Стоят таких косметички 199 рублей. Следующая новинка, которая попадается мне на глаза, это мочалка для душа, совмещенная с варежкой. Китайцы-мастера совмещают что-либо с чем-либо. И вот очередной их шедевр. Ценника на новый товар, как всегда, нет. Но я думаю, что меньше 100 рублей она стоить не будет. Очень много появилось товаров к 14 февраля. Прямо какой-то национальный праздник из него делают, если судить по количеству товаров к этому празднику в Fix Price. Чего только нет. И кружки, и фоторамки, и какие-то минажницы.
Кстати, очень много бракованного товара, поэтому будьте внимательны. И подушки декоративные, большие, маленькие, цены разные. Потолок 300 рублей, минимальный ценник 59. И коробочки подарочные. В общем, знаете, можно прям зайти, вот затариться полностью и поздравить всех, кого вам хочется поздравить. Мы, например, 14 февраля не отмечаем, поэтому я как-то довольно прохладно отношусь к этим товарам. Ну, посмотрела и посмотрела для общего развития. Ловцы снов. Это, конечно, тот товар, который можно использовать не только 14 февраля. У нас дома ловец снов самодельный. Нам дарила сестра мужа. Она делает их своими руками, поэтому как бы я тоже прошла мимо. А любителям этого праздника и тем, кто его отмечает, конечно, есть где разгуляться. Продаются и свечи декоративные, и ароматические свечи, и шары вот такие вот загадочные. Они в прошлом году, кстати, тоже были, но были только с зайчатами. А нынче вы только поглядите. Какое разнообразие. И девочки поодиночке, и ветряные мельницы, и чего только нету. Есть даже прошлогодние зайчики. Копилки медвежата по 150 рублей. Продаются в различных расцветках. Но судя по их размеру, я так и не поняла, что же в них копить. Если деньги, то много не влезет. И смысл тогда в этой копилке остается весьма загадочный. По мне, так уж копилка, она должна быть, чтобы ты там накопил, ну, хотя бы какую-то сумму денег. А здесь что, 50 рублей копить, что ли? Рамки различные, светящиеся для фотографий, подставки, чего только нету. Разнообразие, конечно, большое в этом году, гораздо больше товара, чем в прошлом. И я же говорю, что такое ощущение, что праздник превращается в национальный. Интересно, а вы много набираете товаров к 14 февраля в Fix Price? Пишите в комментариях внизу. Я, например, к 14 февраля не купила ничего, абсолютно. Не знаю, я очень холодно отношусь к этому празднику. Да, День влюбленных, да, мы с мужем говорим там, поздравляю тебя с днем всех влюбленных. Но это только потому, что все вокруг толдычат об одном и том же. И вроде бы как бы в стороне оставаться, но ты же не совсем уж прям там какой-то. Но празднество мы не делаем. Я могу, конечно, праздничный ужин, но я его и в другой день могу сделать. Понимаете, ведь в чем загвоздка? Когда любишь человека, ты можешь сделать праздник в любой день. Тебе не обязательно 14 февраля иметь в году. Но это сугубо мое личное мнение, и я никому его не навязываю абсолютно. Я просто рассказываю, как я отношусь к этому празднику. Как и ко многим другим, кстати. Точно так же. Очень много появилось в этом году красивых фоторамок. Они были похожи и в прошлые годы, но в этом году они как-то поинтереснее немножко, поаккуратнее. Умилили меня вот эти кругленькие чашки. И внешний вид интересный, и форма довольно необычная. Цена, конечно, тоже у них такая, знаете, не детская. 249 рублей. Это, ну, я считаю, дорого для чашки. Но здесь и расчет на то, что люди будут брать на подарок и на цену особо смотреть не будут. В общем, все как всегда. Маркетинговые ходы. Так что, если все еще вы в раздумьях находитесь, что вам прикупить к дню 14 февраля, бегите в Fix Price. Там просто море всего к этому празднику. Ну и переходим уже к таким прозаичным вещам, как кошелек. Привезли новые модели. Стоят они 199 рублей. Так же, как и всегда, на кошельки цену еще не подняли. Внутри черный подклад, снаружи цвета различные. Довольно лаконичный дизайн, выполнено все очень аккуратно. Возвращаемся к соседней полке, и снова у нас перед глазами тематика влюбленности. Минажницы в форме сердца, деревянные и из доломита. Ну и насколько же надо торопиться наляпать быстрее этикетки, что даже не смотреть, что на что лепите. На минажницах этикетки висят от кошельков. Кошельки сердца называются. Указаны размеры и состав. Полиэстер, ПВХ. Как вам такое? Большой ассортимент круглых разноцветных ваз.
Они небольшого размера, подойдут под искусственные цветочки или небольшие букеты из живых цветов. Расцветки красивые, яркие, сочные, есть понежнее цвета, есть понасыщеннее. В общем, выбрать можно будет на любой вкус. Праздничные свечи в 3 размерах, они идут в наборе, появились в серебряном цвете и в золотом. Диаметр у этих свечей одинаковый, а высота разная. И когда вы из них сделаете какую-то композицию, будет очень красиво смотреться. В нашем фикс-прайс такой духан. Видимо, там травили тараканов, и в помещении просто невозможно находиться долго. Выедает аж этот запах. Все вот в носу, в носоглотке. Немножко поснимала, аж голова закружилась. Как там бедные продавцы работают. То у них жарко, то у них холодно, то у них воняет чем-то. Девочки играют в автомат. Уже, наверное, раз 6. Ничего еще не вытащили. Надо, наверное, сделать наоборот. Отдавать руки, а свои вещи. Лохотрон чистейшей воды. Хотя у меня как-то сын умудрился вытащить ежика какого-то в ТРЦ, когда мы были. Еще маленький совсем был. Похожие футляры, по-моему, продавались в Фиксе. Здесь они 119. Это Магнит Косметик. Поблизости у нас нету белых консилеров, поэтому придется топать аж черт те знает куда по такой погоде. Ой. Такое ощущение, что в разных городах магазины находятся. В одном есть, а в другом даже близко нет того, чего тебе надо. Вот. Раз уж пошла такая песня, зайду сейчас в ДНС, посмотрю HDM кабель. Потому что тот, который у меня был от Nokia, к этой камере не подошел. Он какой-то более узкий. В общем, приходится вынимать флешку, вставлять в переходник, перекидывать, чтобы на компьютер. Раз уж иду, непонятно куда, зайду, посмотрю заодно HDM-очку себе. Почем, если они вообще. Кабеля такого, как мне надо, в магазине нет. Что-то мне пытались впихнуть другое, но я отказалась. Говорю, что ж я свой кабель не видела, что ли, какой мне нужен. На фонаре вот вам видно сейчас пошла снежная крупа. Довольно интенсивная такая. Ой, орут чего-то. Коротенько покажу свои покупки. Купила селедку слабосоленую, яйца вот такие в пятерочке взяла. 208 рублей, по-моему, они стоят. Сметану горянку подорожала, она стала стоить 109 рублей. Еще одну масочку взяла себе в фикс прайс. Понравилась она мне, взяла. Вот такие ножнички для кутикулы тоненькие взяла, Магнит Косметик. Патчи ежедневные, косметичку и взяла еще консилер. Сейчас покажу. Консилер взяла вот такой, это лореалевский. Белее ничего не нашла, это самый белый, мне сказали. Еще похожего цвета есть у Maybelline, по-моему. Но дело в том, что мне не нравится там вот эта шаровидная головка. Это вечно все будет в консилере, мне кажется. В общем, взяла вот такой. Не нравятся мне вот эти вот штуковины в Магнит Косметик. Но ничего не поделаешь. Сейчас буду аккуратненько ее отрывать. Приготовила. Сейчас буду маслом оттирать вот эти вот
клеи с лореалевского консилера. И сразу же подумала, что перелью сейчас эту эссенцию от Флорисан вот в такой освободившийся тюбик от Faberlic, потому что я задолбалась выламывать руки, открывать вот эту вот крышку с контролькой. У меня просто потом пальцы болят, я не знаю, неделю после того, как я один раз открою эту сыворотку. Капец какой-то. Так, ну все, консилер я оттерла. Теперь он у меня чистенький, красивенький. Вы знаете, вот я наблюдаю по жизни, есть такие люди, которые даже ценники из Fix Price, вот эти 99 клейки, 55, не отрывают ни с коробок, ни с какого-либо другого товара. И вот они пользуются годами, и у них перед глазами этот ценник 99 рублей. Не знаю, я все сразу отрываю, я все сразу мою. Вот так вот ко мне попадать, понимаете? Все сразу отдеру и отмою. Перелила сыворотку, наконец-то. Теперь буду пользоваться ей спокойно, не буду выламывать все руки. Упаси меня, Господь, еще раз купить вот в таком флаконе что-нибудь. Это какой-то кошмар. Все, этот флакон выкидываю. Кстати, если кому-то интересно, где-то у меня в видео есть, как я открывала этот флакон. Тоже, вот знаете, хотела с первого раза, ага, а получилось со 101-го. И я даже вставила этот фрагмент в видео, потому что это было похоже просто на нечто, понимаете? Открыть флакон, такая проблема. Я в шоке. Так, сейчас попробую консилер. Он вот с такой вот очень широкой лопаточкой, прямо она раза в два, наверное, если не в 2,5, больше, чем лопаточка на моем консилере от Faberlic. И какой там у меня еще есть. Белорусский какой-то. Ну, в общем, попробую сейчас. Ну вот, смотрите, конечно, Маскер Скин потемнее. Этот побелее немножечко. Вот так они на руке смотрятся. Вот так смотрится после распределения. Но это, конечно, я немножко разнесла, потому что мне он именно точечным нанесением нужен. Если его побольше растянуть, то он, естественно, и с кожей будет лучше сливаться, если она светлая. Открыла посмотреть, что же там за патчи. Вот такие вот они. Никакого рисунка такого особенного на них нет. Сейчас буду снимать маску-пленку, пока она на мне. Наслаждаюсь отсутствием морщин абсолютным. Это, кстати, маска-пленка из Fix Price. Самая классная из всех, что у меня были, потому что снимается она одним пластом и ничего не нужно потом отмывать. Просто класс. После этой масочки пленочки такая кожа все время, знаете, прям аж вот как будто подогретая, как будто распаренная. После нее очень хорошо впитываются крема. Это вот такая вот маска-пленка. Масло косточек винограда, гиалуроновая кислота и комплекс витаминов В5, ПП и С. Покупала я ее в Fix Price. Green Mama называется фирма. И это единственная маска-пленка, которая мне очень-очень нравится. Ну, а я сейчас буду наносить свой вечерний уход. Сначала крем, потом сыворотку под глаза.
Под глаза сегодня нанесу сыворотку Фаберлик. Ну вот и все. Села завтракать, девочки. Достаю свой новый нож из Fix Price. И вы только посмотрите. Вот мне нравятся производители, которые пишут нержавеющая сталь. А почему она тогда ржавеет? Видите, да? Вот она ржавчина. И по самому лезвию есть пятна ржавчины. Вот вверху. С этой стороны внизу. Видите, да? Вот так вот. Верить производителям и тем, кто продает, насчет качества стали. Гадство.